Магия слова. Феликс Волховский. Судьба русского поэта. Глядишь, глядишь, как правду душат, как человека бьют ослы, как мысли энергию глушат, от тупости поют хвалы. Глядишь на все обиды эти, глотаешь со слезами их, но есть всему предел на свете. И вот скуешь железный стих. В него положишь ты всю душу. Он наболевший сердце крик, он кровь, забившая наружу, из-под ножа, что в грудь проник. И что ж, твое стихотворение прочтет российский гражданин, пожалуй, ощутит волнение, и, вспомнив вдруг день именин, надевший фрак, пойдет гнуть спину перед сиятельным ослом, что Русь, как вьючную скотину, взнос сдавши хлещет, знай, кнутом. Магия слова.